Я сьогодні в зимовій куртці. І шапку надела, а потом сняла. Тільки вийшла, Сняла, тому що думаю, що це рановастенька. Знаєш, якось так погода міняється. Туда-сюда, не знаєш. Доброго. Доброго раночку. Плюс 10. Я в зимовій куртці Шапку надела. Сейчас покажу. утеплилась, вышла с утра из дому. Шапочка за 100 гривен. Светлый беж. Куртка. Беж тоже. Трохи темнейший. Ну, угадала я с оттенком. Ну, шапку сняла, конечно. Вышла, потому что, ну, жарко. Жарко. Что перед этим крутила фенчиком себе. Вот цей гольфик я купила в ТикТок. 250 гривень, состав обалденний. Тут такі відкриті плечі. Три кольори взяла. Три кольори зелений, молочний і біж. Оцю куртку я купила в ТікТок. Дівчата з Хмельницького продають. Ви знаєте, ринок там був самий. Хмельницький був, найвеликий ринок, там приїжджали із інших стран країн купувалися. От. А зараз вони в Тік-Ток, інтернет-магазин продають аж гайшу мить. І все большинство, я смотрю, Хмельницький, і и... я навіть і таких, якщо чесно, і не знала міст. Містечка такі невеликі, і переяслив багато, багато яких. Так оце куртка, я її два місяці тому купила 750 гривень. что коштує. Хорошие карманы глубокие. Причем она попу прикрывает. Хотела утром, я ее отпаривала утром. Тут глубокий капюшон, батискав. Цвет беж. Тут, конечно, скорее всего, синтапон. Но я поняла, надо праты на невысоких оборотах. На 400 оборочная броня. Да, бешеный, дуже практичный. Я думала, я доросла людина. Опа, вже помада, вже помада на рукаві. Ну є. Останнім часом я перестала купувати речі в магазинах, навіть в таких, як бюджетні, такі, як Анді і Сансей, тому що все одно там є. Ви ж розумієте, аренда, зарплатня продавців, консультантів. Мені на це ось, 100 гривень. Вона навіть на базарі, на озерці буде стоїти гривень 200. Я вже забула, коли я в базар ходила. Кортить. я навіть нижню білизну стала купляти у Тік-Ток, дівчата. Це, звісно, винос мозга этот Тік-Ток. Ну, я не кажу, що там сидіти у ньому, ну, такі суто. Взуття, сумки, шапки, ось даже верхній одяг. Костюм спортивний я заказала Анячке рожевий. Мама ругалась, каже, який рожевий, у нас тут везде пиль. А я з нею спорю, говорю, їй 9 років, Аня через, через неділю. Через 8 днів Ані буде 9 років. Я это. Спортивний костюм колір рожевий Барбі. І собі я. Я взагалі не мій стиль. я не дуже полюбляю спортивний. Ну, ще усі в спортивному. Класичний стиль додає возрасту. Друзі, як у вас справи? Всім бажаю гарного, гарного настрою вдалої робочої неділі, сьогодні начало неділі, понеділок. на работу на 10, я вышла Восемь, 8-10, не влезла в маршрутку в первую. Ну, потом я зато первая была, через 15 минут в следующую уже влезла. Такие люди резни едут, И психически на здоровье. Я всегда себя успокаиваю, что это же маршрутка мимо игре не проезжает. Наверное, их выпустили только. Ой, ладно. Я перед, по предыдущему видео назвала, но потом можно откладывать только свою, свою. А? Это это мой будет девиз теперь. Прошлого уже нет, у нас есть только настоящее, а будущее мы сами можем смоделировать. И вот в настоящем мы себе должны все позволить, хотя бы мысленно, хотя бы в фантазиях и отложить нам потом на потом грошей не получается на потом откладывать все они съедаются за коммуналки оплачиваются сейчас непонятно все происходит нас на электронные деньги садят чтобы контролировать кожен крок правильно неправильно это это неправильно да что есть правило что есть правильно что есть неправильно Шапка с дырками как же так? рванки называются. Посмотрите вокруг свитера рванки. Странно девчата, я думала, вы в мене модницей разбираетесь у моде. Он 100 гривень поносила, куда я вещи деваю? Я их раздаю на работу, племянницам просто выношу в дворницкую. Вийшла, поставила сумку і пішла на роботу. Викинуть, значить, викинуть. Комусь підійде, значить, підійде. Я вже, У мене такий принцип, то, що не знадобилося два роки, значить, воно мені більше ніколи не понадобиться. Все. От цього можна сміло ізбавлятися. Так, ну, так от і хламу не буде. Іногда є такі речі любимі. А толку, толку з дорогостоячих он, дубльонок висять уже змодились. Я пытаюсь похвастаться костюмом. Что мне для этого надо? За листы. И шапка по теме зашла. Тебе оф. оф и фы оф и фы Открыто. Маня. Турция. Бил 950. 95 катон, 5 чего-то. Такой приятный к телу. Но я Ане на день рождения заказала ружевый. И соби. Мне уже пришел. Ани еще не. Съела губы чуть-чуть. Это я уже после работы. Так шапочка розовая. Прямо расхвалили меня в розовой шапочке, девчата. Не надо губы накрасить. Все купляю в ТикТоке. Все купляю у ТикТоке. Все. 80 гривен доставка. Костюм. 95 катон, 5 лукра. Какой он приятный! Он такой мягкий. Маня, вот это любительница портить пока я была на работе. Ты шо мне с шапкой сделала, а? Что мне с шапкой сделала с новой? За 250 гривен, блин. Шо вот это такое? Гляньте. Царапала. Ну, это же игралась, наверное, с этим. Да. Маня научит на место складывать. Вытаскивается шкафа, все портит. Не кошка, а аспид. Аспид. Без паники. Кто вяжет, тот знает, как с этим управляться. Берем и зубочисточкой всовываем обратно вот эти петельки. Блин, что пришла? Шкода. Все, разозлила меня. И берем эти петельки обратно. Тут ткань такая нежная, вискоза. И Маня тут своими когтями. У нее такие когти острые, как, как иголки. У Хрюши не такие. У Мани как будто бы специально она их... За... Глянь, еще и не сильно получается. Ладно, сейчас я выключу телефон девочки, поремонтирую шапку, ни разу не надетую, ни разу. Зато пока я была на работе, уже в ней кошка походила. Да, надо попроще к этому ко всему относиться, потому что можно, можно мозгами поехать. Если на все на это обращать внимание. Ну что, будем считать, что я в ней уже походила. Понедельник тяжелый день. Я всегда говорю, даже в гавань не заходят корабли. Такая поездка была дурацкая. Я не влезла в маршрутку. Ох, и живу я в опе мира. Ох, и живу. 30 лет уже тут живу. Все доброе. Нас сегодня не бомбили. У нас сегодня сирены были всего два раза за полдня. Но еще не вечер. Так, девчатка. Я заказала Анечке костюм на день рождения рожевый. Мне пришел. Ну, у нее в другом интернет-магазине. В другом. Там, где дитячие речи. В пятницу еще. Оплатила сразу. Пишу сегодня. Девочки, когда будет уже доставка? Что-то они молчат. Наверное, что-то там напутали. Ну, ладно, у меня еще есть время. О, Записую відео, прийшло повідомлення, що їде до вас посилка. Місто чортків. Костюм, цей мій рожевий, з Нововолинська прислали. Така географія обширна. Ну, повторюсь: все, що в районі от там от, в районі Хмельницького, і ціни там війни. На... на это. Сейчас ТикТок очень много блокирует, у кого есть ТикТок, если вы там покупаете, девчонки, напишите, кто в ТикТоке скупляется, кто, ну, скажем так, не рискует. Есть же сейчас легкое повернение. Вы оплатили, можно же на почте примерять. То есть вы приходите в район этот, в этот поч на почтовое отделение, там есть примерочные специальные кабинки с зеркалом. Міряйте, все, що вам не підходить, тут же запаковується і легке повернення, відправляється назад. Тобто ви один раз сплачуєте доставку. Це взагалі дуже зручно. І можна, я ось заплатила, замовила кросівки, не підійшли, відправила їх, обміняла на куртку. ну Це племіннику для Артему. Ну, и знаете еще, нельзя в ТикТок, они не могут сказать, что это натуральные бренды, там за бренды блокируют. Ну, так, это я рассказываю для тех, кто в курсе чуть-чуть. Вот. И торговля через ТикТок сейчас очень удобная. То есть очень часто я смотрю из Одессы продавцы. У, нас, у них есть точки на седьмом километре. И они одновременно ведут продажу. Телефон вот так стоит. Вот так вот стоит. И они тут же эти все Модели показывают, что-то на себя примеряют, и люди к ним в это время ходят и что-то купляют. Маня, ты тут? Ты дальше там мне? Я в прошлом уроке купила две пары ботинок весну, но я уже успела в них походить по 800 гривен. Сейчас смотрю, их продают по полторы тысячи. Те же модели купила замшевые. Единственное, что мне прислали 38 размера, не то бог с ними. Буду ходити у 38-му Зараз дуже похолодало. понеділок дуже похолодало. я вискакувала в поштамат. Очень удобно. От нова почта працює. Слушайте, ну маса достоїмства. Можна дому відправити посилку, ну, якщо сам можеш запакувати, створити посилку і відправити. Взагалі чудо, звісно. Ви знаєте, все-таки у нас Україна найкраща держава. Якби не було війни, так це просто це було б просто. Це було би фантастичне. Країна там, де все за допомогою. В общем-то, смартфону можна зробити. Дуже багато чого, дуже багато. Це економить час, звісно. Ну, що, гроші? Та й гроші. А, так от це з чортківа, що це аж 110 гривень. Доставка. Ну, ладно, покажу. Приїде костюм, заберу. покажу вам, девчатка. А костюм я купила за 295 гривен спортивный. Худи и штаны спортивные. Цены такие, ну, очень лояльные. А, вот этот себе я купила за 650. Плюс 80 доставка. Ну, без примерки. Ну, и что, написала там? Объем талии, объем бедер. Объем груди там самое главное. Ну, с моим ростом на меня все подходит. На мене нічого короткого не буває. Обычно даже длинные. Скорая помощь кому-то приехала. Девочки і мальчики, друзі, як вам оце погода? У нас сьогодні не дійшло до нас чоловік 5, наверное. Давлення, давлення погано почуваються, голова крутиться. Вот сейчас осінь началась, начались вот эти вот сосудистые заболевания, конечно, люди. кто этим страдает сердечно-сосудистыми на себе, наверное, сейчас это все ощущают. Я уже вам показывала вот эту чудо сковороду гриль. Ой, она уже у нас не знаю, сколько роки, Мамочка нам всем подарила. Сейчас 600 гривен она стоит. Вот 15 минут, пока я видео записывала, запекла яблоки. Ах, они еще горячие, я только выключила. Газ гриль на дно наливается. Ну, я чуть-чуть водички налила. Вообще не знаю зачем. Может и не надо. Тут есть отверстие. Отверстие. И получается тут вот эти аэродинамика какая-то возникает. И видите, запеченные. Вообще, конечно, ну ладно. Тут можно и морковку запекать, и, и мясо, и рыбу. Классная вещь суперская вещь. У нас и невестка пользуется ей. Так вот закрывается она. Ну а там дырочка для газа. Вот, так, вот такое. Вот. Напекла яблок. Так, хорошо, хлопцы та девчатка, уже вечер. Бажаю всем тихой ночи. Спокойной ночи. Гарного настрою. Ладу вашей родині. Ну и мирного неба, конечно, всем пока-пока. будемо прощатися. До завтра.